Наконец к нам доехала дверь от компании Jaguar, как и входная наша дверь. Эта дверь у нас в гараж. Она, конечно, очень маленького размера, но больше у нас не проходила. У нас уже готовый проем. Выше мы не можем, там лестница у нас идет. Ниже мы не могли сделать стяжку, поскольку у нас диктовали условия трапа, который стоит в гараже. Мы отталкивались, здесь все взаимосвязано. Поэтому придется людям с высоким ростом при входе в гараж немного пригибаться. Если эти двери мы заказывали с временными панелями накладными, потом на финише заменим, то в гараж нам приехала сразу уже с готовой чистовой панелью, но на заводе побеспокоились и ее запаковали.